Ну, с почином спорта. Ну, это в первую команда. очередь, да. да. Это первый официальный товарищеский контрольный матч для уже новой команды, дорослые Как он для вас словлся? Ну, в первую очередь это была, скажем так, игра больше для информации, чем для определенного результата. Первый раз собрались с ребятами, вот некоторых я сегодня тоже первый раз увидел. То есть стояла задача посмотреть ребят, посмотреть... Кого мы, на кого мы можем рассчитывать в будущем, с кем хотелось бы работать, кого-то поблагодарим после сегодняшней игры. Ну, в первую очередь, ту информацию, которая нужна была, мы получили. Ну и, конечно, в любом случае, хорошее настроение от первой игры. Команда, я считаю, играла неплохо на уровне команды мастеров. Так что положение, ну, только положительные эмоции пока. Ну, вы так рано распочали подготовку до нового сезона. Ну, это не подготовка к сезону, опять же, я говорю, это скорее больше для сбора информации, для нас, для тренеров. Посмотреть, с кем мы будем двигаться дальше. Тем более, что у нас еще турнир 27-28 января, Кубок 4. То есть, опять же, посмотрели, кого, кого будем еще смотреть. А так сборы у нас начинаются 15 января. Как у вас идут справы в юнацкой спарте? Слава Богу, хорошо. У нас уже 60 деток тренируются разных возрастов. Так что пока все двигается в правильном, в хорошем направлении. Ну, проблем с полями, с этим все ну, конечно, пока, пока есть, потому что хотелось бы, чтобы было свое. Так, да, конечно, благодаря руководству арендуем, снимаем площадки, Пока есть где заниматься, но, конечно, хотелось бы, чтобы было это уже свое, но это в перспективе. Стыгло уже среди масюсеньких футболистов побачить каких-то там, возможно, майбутних зерчок? Время покажет. Самое главное, опять же, я говорю, что не каждый из детей из этих станет футболистами. У нас задача еще, как у педагогов, чтобы они стали, в первую очередь, здоровыми, хорошими, целеустремленными людьми. Но кто станет футболистом, как Бог даст. Но задатки, скажем так, есть у многих. На бирже открытый? Чи конечно, нет? конечно. То есть у нас набор продолжается, он и не останавливался. К нам по ходу работы постоянно подходят, вливаются дети. То есть как бы мы приглашаем наши двери, двери детско юношеского футбольного клуба «Спарта» открыты для всех с 2015 по 2011 год. И вы уже играли деякі матчи, непогано? Да, ну, как. Тоже, опять же, результат тут стоит на втором плане, идет процесс становления. Мы работаем всего три месяца. Есть хорошие результаты, есть отрицательные, скажем так, до уровня школы Буковина, той же нам пока еще далеко. Но определенные сдвиги есть. Главное, есть желание у деток, детки растут потихонечку. Пока все идет правильно, нужным путем. Удачи. Спасибо.